под небом голубым есть город золотой с прозрачными воротами и яркою звездой. Подмаренник начинает цвести. Он, правда, такой жиденький, это в черте города, потому что когда расцветет, особенно в лесу такой пышный, и аромат меда, как будто медом кто-то его облил, такой запах. Лечит воспаление почек. Очень хорошо. Хорошее лекарство. Прямо растет вот в городе у нас тут. Вот так на бутылочку можно и собрать деньжат. Народ с утра собрался на работу. Картина маслом. С улицы Горького переходим на улицу Довженко, 13 дом. Вот он, 13. И пройдемся вдоль дома, он такой длинный. Сирень белая и сиреневая расцвела. Березочка. Красиво. Такой аккуратненький домик. Ухожено все. Сейчас с этой стороны сниму, чтобы был полный обзор. Это с тыльной стороны. Так, все заросшее деревьями. Коридорчик такой зелененький. Летом тенечек хорошо. Ну, здесь все такие огородики под окнами посадили. О, абрикоска уже зеленая. Есть на них абрикосики. Вот они. Ну, прямо под окнами. Сирень такая пышная цветет. Запах, аромат. Вот еще с этой стороны, сначала дома от улицы Горького. Ну вот, на этом доме съемку закончим. Вот такие спортплощадочки для деток на улице Горького. Песочек. Можно футбол, можно качели. Даже песочница для детей. Вот такая здесь забота о детях. Думал, на 9 мая каштаны, сирени расцветут, а на Пасху так резко ничего не было. Там на Пасху все порасцветало, и сирень, и каштанчики. Я, как он, до 9 мая дождется или нет? То, что быстро так природа, что-то в последнее время все расцветает и быстро все вянет. Улица Горького. Салон красы «Золотой локон». Кофейня. Можно кофейку купить. Что-то закрыто еще, странно. Это дом Горького, 34. Ну, гостиного типа. Тишина такая. Понедельник сегодня. 30-е. Цветет какой-то кустик. Это или алыча. Что-то не пойму по цвету, что это. Парниша, привет. Он тоже такой мелкий цвет, по-моему, алыча. Такое дерево красивое.
Это ресторан Абсолют. И лотерея, как по всему городу их космолот этот. Несколько раз я был здесь. Картина роднички купаются. Красавцы. Балдеют. Пчелочка трудится во всех. Праздник 1 мая. Отдыхаем, а пчелочка трудится, пыльцу собирает.